Эта страна как огромный завод, где можно и шачить, и красть. Что производит этот завод? Он производит власть. Власть производит, как ни крути, хочешь воруй и пей. Ибо растление души есть прибыль, сверхприбыль властей. Мы прозевали время свое, прошляпили, протрепав. В этой стране все зыбко плывет, даже тюремный устав. Мы припозднились, гоняя дымы, вина, шары и чаи. Глянул в окно, там давно гниют фашизея свои.